тяжелее тем, кто остается. Их дорог не манит горизонт. И куда-то в небо, прямо к солнцу, не поднимет синий самолет. Тяжелее тем, кто остается. Тем, чей силуэт застыл в окне. Каждый шорох эхом отдается в этой громкой и кричащей тишине. Тем, кому минутное прощание тяжелее пытки часовой. Тем, кто заперт в клетке ожидания и ведет беседы сам собой. Не понять не знающим разлуки, как тоскливо, холодно внутри. И неужто впрямь такая мука оставаться по ту сторону двери? Тяжелее тем, кто остается. Им, по сути, некуда бежать. И, прощаясь, снова им придется уезжающих смиренно провожать.